приехали и приехали. Дорога. Тоже туда хочу. Вон, школа, что ли, новая. Что это за заведение? Или детский сад? Нет, школа, наверное. Ну, такая хорошая школа, красивая. Ну, молодцы, хоть школы построили. Да, вижу сейчас, что там где написано. Люди, кстати, любят, чтобы их снимали. Я когда снимаю, мне все время глаз ставят.